Дома построены и в них уже живут семьями. Но есть проблема – это неоформленное жилье и участки. В таком случае жителей предупреждают сотрудники администрации. Благ цивилизации не проложить. Газоснабжение, водоотведение и свет – это доступно только после того, как сделать все по закону. Специалисты начали свой обход с газиюрта по улице Муталиева. Магомед Муталиев живет в третьем доме уже более 5 лет. Хозяин признается, все это время дом стоял неоформленный по одной простой причине – нежелание обращаться в различные инстанции. Хлопот с процедурой оформления много. Сегодня, завтра я хочу в любом случае приходится переждать. В любом случае оформить надо, не оформляя, мы уже подводим самих себя. Также минусов в этом случае больше. По закону такие дома не имеют права подключать к коммунальным сетям и заключать договоры с ресурсоснабжающими организациями. Сотрудники администрации, чтобы донести информацию до жителей, еженедельно делают такие обходы. Следующее на очереди сельское поселение Икажево, 2-й микрорайон. К Ахмеду Альдиеву специалисты наведываются уже не в первый раз. Мужчина живет с семьей на улице Балкарская, 6-й год. Оформлением дома уже занимается. Несколько семей, жителей улицы Балкарская, давно оформили свои дома. Лейла Хамхоева держит всю документацию в строгости. К ней у проверяющих вопросов нет. Данное домовладение в СП Икажево, улица Балкарская, дом 6, оформлено в ноябре 2022 года. В принципе, весь пакет правоустанавливающих документов имеется, также технический паспорт на жилой дом. Помимо ограничения с подключением к коммунальным сетям, неоформление дома может привести к другим неприятным последствиям. Ремонт дорог, все это исходит из того, что по показателю ввода жилья эти средства предоставляются на основании показателей того, сколько у нас жилья, сколько у нас домов на данной улице. И поэтому от того, что дома есть, но они не зарегистрированы, как бы не в счет. Строительство школ, например, садиков. Если в этом районе нужна школа, показателем того, что она нужна, является количество зарегистрированных домов и жителей на данном участке. А также в дальнейшем неоформленные, это получается бесхозное имущество, и администрация обязана будет оформлять это, брать на свой баланс. В дальнейшем это будет затруднительно уже для пользователей, собственников жилья, пользователей этих домов и участков. Оформить их на себя будет затруднительно. Сотрудники местных администраций заявляют, дом согласно закону придется оформить каждому. В этом обещают оказать содействие сами представители администрации и сделать так, чтобы эта процедура прошла как можно быстрее. Обращаются в администрацию, ему дают правоустанавливающий документ, делается межевание земельного участка, технический план домовладения, и все через МФЦ подается в Росреестр. По поручению главы региона Махмуда Али Калиматова, такие рейды в составе межведомственной группы проводятся по всей республике. Специалисты администрации просят жителей обезопасить себя как можно быстрее. Ведь если документов нет, строение признается самовольной постройкой. Его потребуют снести. Мадина Цора, Роман Десхоев, Новости 24.